Так вот, друзья, у нас воспоминания о прошлогоднем ураганчике. Ураганище, наверное, все-таки. Как тут люди молодцы, конечно, все распилили. Тут вообще было не пройти. Была непролазная чаща. Так, все сложили, тут распилили. Частично куда-то все вывезли. Тут вот это место было самое заваленное. Видюшка тут у меня под ногами болтается. Там он уже поле, видите, впереди видно. Вот белый просвет поля. Вот птички поют, весна, красота. Относительно тепло. Сейчас, наверное, на улице где-то плюс 18. Сейчас уже холодать начнет вечер. Мы идем дальше к полю. Продвигаемся. Живописненько. Снимаю прям в сторону света, конечно, не самый лучший вариант. Видюшка. Видюшка. Все. А тут мы с Видюшкой пару раз заблуждались, когда тут еще не расчистили, пытались обойти. Обойти это место и уходили туда в поле, совсем не по дороге выходили, вообще в других местах. Все, бежим в поле. Ну, что творится-то? Дерево на дереве, что такое? Видишь, ты човкаешь. Скоро у нас, наверное, ураганы уже вообще каждый год будут по несколько раз. Так погода изменилась за эти годы. С моего детства и до сейчас это вообще совсем другая погода стала. Да, видишь? Что такое? Ну, что такое? Ты не попадаешь в кадр, видишь? Вот. Смотри, какая красота-то сидит, да? Красота сидит. Вон цветочки за тобой какие, видишь? Ну. Что гудим-то? Пойдем дальше. Гундежница. Вот еще красоты нашли. Смотрите, какие симпатичные. Класс. Видюшку вдали. Сейчас мы ее вот так вот снимем. Веда, что там такое, Видюшка? Бежит, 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 бежит. Ну все, мы практически вышли в поле. Вот оно. Пойдем по полю сейчас. Надо идти нам быстро, а то что-то времени-то у нас немного. Я тут иду, снимаю. Так, опять все распахали, я смотрю. Дорогу запахали. Сейчас будем пробовать пройти. Какую-то, наверное, все-таки дорогу, может, оставили. Кто их знает, правда, да? Что-нибудь там оставили. Ну что, видишь, по целине? По целине пойдем? Ну, что такое?